ребята, и сегодня я вам покажу, как приготовить вкусный шоколадный пирог. Это очень быстро и вкусно. Давайте начнем. Берем яйцо. И чайные ложки сахара. Две ложки муки. Одна чайная ложка какао. 2 ложки молоко. 2 ложки масла. Пол чайной ложки разрыхлителя. Все перемешиваем. Все готово. Время пробовать. Так вкусно, ой, во рту тает. Вы должны попробовать, оно очень вкусно и очень быстро.